Одна из главных задач – свести к минимуму угрозу бедности для российских семей. Об этом 10 ноября сказал губернатор Евгений Куйвашев на заседании правительства Свердловской области. Он поручил обеспечить реализацию в регионе всех действующих и новых мер поддержки, заявленных на федеральном уровне. Президент России Владимир Владимирович Путин провел совещание по вопросу поддержки доходов семей с детьми, и в ходе совещания объявлено о продлении действия программы материнского капитала до 2026 года. Кроме того, с 1 января 2023 года будет запущено единое пособие для семей с детьми от рождения до 17 лет. Также глава государства поручил создать дополнительные возможности и стимулы для родителей выходить на работу, повышать квалификацию и осваивать новые профессии. Кроме того, на заседании утверждены показатели для новой 5-летней госпрограммы дорожной деятельности. Евгений Куйвашев поставил задачу перевести в нормативное состояние 85% ключевых региональных дорог к 2027 году. Это означает, что на трассах не должно быть выбоин, больших трещин и других дефектов, влияющих на безопасность дорожного движения. Речь идет о магистралях, которые пользуются наибольшим транспортным спросом и соединяют Екатеринбург с ключевыми городами, в том числе соседних регионов. В этом списке обозначен и Серовский тракт. Губернатор неоднократно подчеркивал, что от транспортной связности территорий и состояния дорожной сети напрямую зависит качество жизни людей, развитие промышленных и сельскохозяйственных предприятий и экономика региона.